ввысь устремилась фигура женщины, словно птица взметнулась в полет и в бой с ордою фашистской военщины родина мать зовет. Дан был приказ ни шагу назад остановить носители свастик. Не отдадим врагу Сталинград. И наши бойцы стояли насмерть. Здесь каждая улица, каждый квартал стоили сотни жизней. Легендою подвиг защитников стал. Их не забудет отчизна. Немцы мечтали увидеть Волгу, хотели воды из нее напиться. Увидели Волгу, но многим надолго, навек здесь пришлось приземлиться. О, Волга! Как много легенд и преданий в волнах твоих воскресало, сколько же бури народных восстаний твои берега сотрясало. И тем, кто сегодня войной колобродит, не лишне напомнить, как видно, что тот, кто с мечом к нам в Россию приходит, тот сам от меча и погибнет.